немного рот открыл. Замечательно. Можно было больше. Особенно твой телефонный звонок. Идите с нами сфотографироваться. Женя, что ты говоришь? Я говорю, особенно твой Ну давай, телефонный звонок. Алексей, что? Ко мне? Да. Сфотографировали? Ну, Я пишу. это ученица у меня, ученица. Все, давайте, зрители, благодарные зрители. Идите, сфотографируемся. Женя, ты иди. Римочка, иди, дорогая. Давайте, на пальцы. У нас DVD-видеофильм будет, кино будет, настоящее. Да, Сфотографироваться. это моя племянница. Боря у нас холостой. Да, Боря у нас холостой, холостой. Как и мы все. Говорит, что-нибудь говорит вам фамилия Борис по-русски. А как же еще? Да. Сделай фотографию. Большая его приятельница. Да. Пока Боря не уехал со своей последней женой. Ну сейчас Боря тоже руководит оркестром. Но он разве здесь? Да. Разве он вернулся? Он уехал в Германию уже. Он же у него был третий Нет, брак. он сейчас Он, руководит. Бывший Лунстрим оркестр. Правильно. Фотографию там можно. Ну как же? А на него как-то... Меня просто не было в Союзе много-много лет, Да? а мой муж, очень большой друг Бори, он просто умер. Вот, и у меня потеряна связь с Так я его тоже, наверное, знал, вашего мужа. Он в другой области, Да? он делал колонки. Понятно. О, Он ладно, делал все, ламповые усилители. О, так это тоже. Фотография-то будет? Вы сделали фотографию? Алексей, Нам бы сделай хотелось фотографию. Вы запишите мой телефон, я узнаю. Да, большое